Здравствуйте, с вами Влог. Ничего святого, Сергеем Поярковым. Я тут художник, который может обидеть каждого. На нас надвигается демографическая катастрофа, причем стремглав. Это кошмар, который накроет, если ничего не делать, Украину. И потом мы будем ломать голову, как с этим бороться, а бороться с этим будет практически невозможно. Демографическая катастрофа заключается в том, что у нас целое поколение просто не будет присутствовать в наличии в стране. У нас не будет в стране жителей определенного возраста, особенно мальчиков. Девочек уже увезли за границу в огромном количестве. Но на сегодняшний момент я не буду перепощивать это видео. Оно там в ТикТоке было, оно разошлось по Телеграму. Там женщина радуется, что она увозит своего сына за 3 дня до наступления его совершеннолетия. То есть она радуется, что он не попадет на учет, он не будет взять на учет в военкомате. Послушайте, в Раде, чтобы вы понимали, там блокировали трибуну, потому что в первом чтении прошел закон о том, чтобы не призывать до 25 лет в армию служить молодых людей. Смотрите, у нас огромное, гигантское количество мальчиков просто в этом году не поступили в колледжи, в университеты. У меня дочка вот в этом году поступила. Вот 2 сентября, у них там посвящение в студенты. Я увидел фотографию. Там стоят так вот девочки в ряд и 2 мальчика. Понятно почему? Где остальные мальчики? Родители их вывезли. То есть, подождите, родители так поступили, потому что родительский инстинкт, как и инстинкт самосохранения, непреодолим. Если не гарантировать им, что они не поступят здесь, их дети, и не закончат университет, и до 25 лет они не попадут на передовую, они сейчас в 16 лет их всех увезут. Пока можно их увезти, огромное количество увезет. И это то, что нужно решать президенту. Президент, правда, у нас ни хрена не решает, у нас решает Ермак. И тут возникает вопрос, а с какого лешего завхозу Ермаку, ларечнику, вообще заниматься этими вопросами? Он занимается вопросами скирдования. У них целая команда скирдующих. Но, скажем честно, что этим заниматься некому. Есть проблема, которую надо как минимум широко обговаривать. Это не просто предмет для дискуссии, это предмет выживания государства. То есть в ближайшем будущем вы представляете себе страну, где вот мальчиков определенного возраста нет физически. Я посмотрел на эту картинку. Я позвонил 1, 2, 3 знакомому, 4, 5, 10. Картинка всюду приблизительно та же самая. Да, есть свежая идея из идиотских. Она говорит, что надо прекратить выпускать мальчиков старше 14 лет. А почему не старше 4? Серьезно. 4 года исполнилось, на военный учет. Подождите, тогда мы добьемся прямо противоположного результата. Мы прекрасно понимаем, что надо сохранить поколение, то есть нужно какое-то решение. Решение какое-то понятное и определенное. Потому что если ничего не делать, то целое поколение, мужское, уедет из Украины. И вы понимаете, что произойдет, если все девочки этого возраста останутся, а мальчиков этого возраста нет? Скажите, что тогда проще сделать? Организационно. Что произойдет? Мальчики вернутся или девочки тоже уедут? Вопрос, у всех же есть ответ на него. Вопрос риторический. То есть мы фактически на государственном уровне не делаем ничего для того, чтобы сохранить популяцию украинцев. Потому что вы помните, старшее поколение помнит, было такое поколение, называется «Дети войны». Потому что количество детей, которые родились с 41 года, с лета 41 по начало 46 года было минимальным. И когда дети детей войны пошли в школу, это еще было в совке, выяснилось, что классы не могут набрать. Некем
Неким заполнять классы, неким заполнять университеты, институты тогда были. И это та проблема, которая сегодня существенна и очевидна. Потому что нет никакой программы, которая бы хоть как-то этот вопрос рассматривала. Подождите, я не предлагаю здесь каких-то готовых решений. Я не говорю, что надо срочно запретить это или срочно разрешить то. Но в отличие от зеленых шизиков, которые попали во власть, я прежде чем к чему-то призывать, хочу это изучить. Я хочу услышать мнение специалистов, я хочу услышать разные способы решения. Я хочу, чтобы это было предметом для дискуссии публичной. Но что-то на едином марафоне, по-моему, эта тема не интересует. Эта тема, если ее принять к дискуссии, она невыгодна Зеленскому. Она невыгодна ему, его 5-6 дефективным менеджерам. И поэтому тема замалчивается. Это хорошо, что в Раде там депутаты блокировали трибуну, это прекрасно. Но большинство из вас об этом узнали не из новостей, вот потому что я вам сейчас сказал, я имею в виду зрителей моего канала. Потому что эта новость прошла так, где-то, так как обычно проходят все новости, которые у нас не комплементарны Зеленскому. Это не так красиво, как там скумбрия по 6 или яйца по 17 гривен. Да? Превращение летних курток в зимние, эффектнее выглядит. Но проблема-то это намного большая, чем любые другие. У нас демографическая ситуация в государстве находится в угрожающем состоянии. Политика государства абсолютно не учитывает этой проблемы. Как она и не учитывает, куда сейчас ехать, допустим, из Покровска тех, кого эвакуируют. Нас государство вообще не хочет, поскольку выбрали руководить государством с дуру вот этого клоуна, какая разница? Так ему действительно какая разница? Какая разница, куда они едут? Да. Главное, что не к нам с Ермачком, да. Потому что, это было бы неудобно, если бы не приперлись на Банковую. А если они не прутся на Банковую, так пусть прутся куда угодно, да. Я не лох, это ж вы, президенты все на всю голову. Вот эти вопросы, которые не интересуют. Смотрите, на всех пресс-конференциях, на всех публичных выступлениях всегда Зеленский и его команда, они обходят те вопросы, которые очень важны для Украины и украинцев. Если эти вопросы лично им невыгодны, это не значит, что эти вопросы убираются. Смотрите, такая путинская тактика. Никогда о проблеме не говорить и никогда рядом с проблемой не появляться. Как Путин делает вид, что в Курской области ничего не происходит. Он туда поехал, сюда поехал, что там, там что-то есть, что там что-то, ничего там нет, все нормально, все спокойно. Путин делает вид, что проблемы не существует, и Зеленский делает вид, что этой проблемы нет, этой проблемы нет, этой проблемы нет. Он просто игнорит. Это, кстати, часто диктаторы такое делают. Если есть проблема, которая им невыгодна, а они ее не могут решить никак, они делают вид, что ее нет. И если темой этого блога была эта проблема, то есть еще куча тем, по которым будет написано куча блогов. Вас я попрошу не забыть подписаться на мой канал. И заодно, кстати, подпишитесь на мою страницу в Фейсбуке, потому что снесли к чертовой матери без всяческих объяснений. А лайки, комментарии, репосты, победа будет за нами, потому что за каждым из нас не заржавеет.